мы отправились в ангар, там в подвалы в Степанакерте. Там тоже повсюду стреляли, не успокоились ни на 5 минут, постоянно стреляли. Да, мы даже не смогли выйти из подвала, потому что было опасно. В любой момент можно было умереть. We are now in the village of Karnizor, right on the border between Armenia and Nagorno-Karabakh. We can see the refugees that are coming through the border to Armenia. Here in this tent, they are being registered. People are fleeing with their belongings because they are afraid, they just don't believe they can be safe in Nagorno-Karabakh under Azerbaijan rule. Some people told me that they don't expect to get home ever. We know that in Azerbaijan, the Azeri refugees who in turn left Karabakh 30 years ago were living for decades in temporary and often dismal conditions. Много. Жители 500 человек, только выехали 40 человек, а остальные остались там. Они там в аэропорту и в городе, в разных местах. И там они ждут, да, когда будут вывозить. Что, камак на статье?